Привет всем, с вами я Лиза, и сегодня я расскажу про игру Subway Surf на компьютере. Давайте же начнем с шопа. Здесь ничего не изменилось. Скейт это только что стоит 150, мастер бокс 250, желтенькая штучка стоит 200 рублей. Персонажи, вот эти не поменялись персонажи. Вот этот стоит на телефоне или планшете 40 тысяч, а тут он стоит 7 тысяч. Это стоит 150 тысяч, а здесь он стоит 40 тысяч. Этот стоит 80 тысяч, а этот... Сто... А этот... А тут он стоит 150 тысяч. Вот. Давайте покажу, как я играю. Вот э, суть игры в том, что тут нужно делать. Э, собирать такие монетки. И с помощью них получать э, персонажа там, покупать. Вот. И здесь нужно не разбиться. Иначе вас поймает этот злой полицейский. Вот. Вот. На э, этом мой ор... На этом мой обзор закончен. Ставьте мне лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите в комментариях. С вами была Лиза. Пока!